хорошая подготовка, как всегда мы сюда готовимся одинаково хорошо. Ничего не, резьб, а я можно... не, ну как бы в спаррингах, конечно, уже были моменты, которые мы подстраивали конкретно под этого соперника, после того как пересмотрели его бои, подстраивали просто некоторые элементы, некоторые удары, некоторые технические действия конкретно под соперника. За... Ой, За... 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 не люблю эти типа, видоски и отсинки, и... как-то оно мне не близко. Не люблю я так оценивать. Все нормально. Да, он убегал. Он реально убегал. Он реально Денис начал, я так понимаю, что пропустил пару ударов и сразу начал убегать. И это, это было, наверное, несподивно, что он убегал. Не, ну хотелось, ну, то есть, как бы всегда, когда планируешь поединки, смотришь поединки, хочется, чтобы боксер боксировал, а он занимался бегом, потому что бегом занимается в другом месте. Поэтому, когда он начал ну, немножко убегать, это было немножко, ну, как, что я бы сказал, ну, некрасиво, что ли. Наверное, так. Денис uh, пришел в Грозный стал вступать. Это ваша инициатива, ваша команда, или все-таки суперника? Uh, я сейчас не готов сейчас на ответе надо пересмотреть поединок, потому что с угла смотреть тяжелее, надо сесть по телевизорам, по, ну, перед там, компьютером, телевизором, пересмотреть его, проанализировать, потому что я сейчас, наверное, не готов ответить там, на все моменты, ну, касательно технических каких-то частей боя. На чем будет это работать, сейчас на сейф Ну, я же говорю, это все будет после того, как мы посмотрим. Я его сяду, пересмотрю, наверное, завтра уже. И, может быть, с холодной головой, что называется. Я пересмотрю, и тогда уже будем думать, над чем працювать. А, ты будешь сейчас разом с Денисом? А, я думаю, что я посмотрю сам, когда спокойно уже будет. Сначала я посмотрю сам, потом, может быть, мы Денис посмотрим, потом мы обсудим, а может быть, вместе посмотрим посмотрим, как оно будет, конечно. Как-то как, -то, как -то в любом случае к чему-то мы придем.